Николаевна, живу в Днепродзержинске. Мне уже 70 лет. И, конечно, болячек накопила за всю жизнь очень много. Вы знаете, причины разные этому. Но самое страшное, вот я в этом году испытала, это у меня обострилась поджелудочная печень, и пошел сахар. Конечно, я очень была напугана. Безусловно, и артрозы есть, и давление, я гипертоник со стажем большим. Вы знаете, и я прочла вот в рабочей газете действительно о докторе Авакяне и вот сразу поверила, ну просто сразу решила, что я сейчас же позвоню. Я позвонила, мне выслали кассету и потом я заказала курс и вот я приняла целый курс. И сейчас должна сказать, что этот большой сахар, он уменьшился у меня 4,4. Это очень хорошие показатели, хорошие. Вот. И успокоилась и поджелудочная, и печень. Конечно, еще остались какие-то недомогания, но во всяком случае я почувствовала крепче... общем, общее состояние намного крепче, чем раньше было. Поэтому я вот приехала со словами благодарности Гаику Саркисовичу за то, что он свой талант, который ему дал Бог, конечно, он именно направляет на исцеление людей. И мне бы хотелось ему пожелать долгие годы жизни, здоровья, чтобы он работал именно на благо человечества. Потому что действительно очень многие люди, когда смотришь кассеты, такие больные люди исцеляются. Только хочется, чтобы он долго жил и его семья.